Ольга Гречуха до нашої студії завітала художник-лялькар. Доброго ранку. Доброго. Дуже раді вас сьогодні бачити, і ви не самі сьогодні у нашій студії. Лише одну одне зі своїх творінь принесли сьогодні, адже решта зараз тішить глядачів на виставці. Скажіть, як багато ляльок зараз виставили ви особисто? Я виставила 17 кукол. Три из которых текстильные. Они у нас из такой э, очень интересной коллекции снегурки. Мы ее презентовали к Новому году в прошлом году. Э, назвали их э, нашими украинскими Барби. То есть мы их так стилизовали немножко под современных кукол. Ну вот эта кукла, которая сейчас со мной, это... Ну, скажем так, творение мое очень-очень частично, потому что это антикварная будуарная кукла, а, которая, которую я реставрировала, собственно, с коллекционирования вот сам, ну, вот именно таких красавиц а, началось мое увлечение куклами взрослые. И так как этих кукол осталось уже совсем немного, и попадались экземпляры, очень сильно утрачены были лица уже, я реставрировала их, и вот делая новое лицо для старой куклы, пришла мысль, что может быть стоит попробовать сделать полностью новую куклу. Скажите, ну, а еще вот... что простейше, створювати ляльку полностью от з нуля, чи все-таки додавати новые какие-то элементы до тієї, яка уже готова? Вы знаете, реставрировать кукол очень сложно, очень, потому что нужно прочувствовать эпоху того времени, пытаться все-таки работать материалами, которые использовались тогда, а сейчас современными материалами это очень сложно сделать, потому что тогда это было папье-маше, то есть не то, которое вот сейчас уже даже есть в готовом виде. То есть для меня, конечно, создать куклу от начала и до ее вот полного образа, конечно, проще. Скажите, де сейчас вот выставка, и это первый ваш такой дебют? Это первый мой дебют, именно как персональная выставка. Выставка проходит в галерее ⁇ «Артель». Я с удовольствием всех приглашаю посмотреть. Как долго она отрываться, чтобы можно было встыгнуть? Она будет продолжаться до 27 февраля, поэтому, пожалуйста, есть время, да. Скажите, за який период там выставлены, это все ваши работы, які маєте или просто обрали на на Там выставлены не все работы, потому что некоторые работы находятся в частных коллекциях. Ну, скажем так, выставлены самые любимые, которые в домашней частной коллекции или просто были взяты у владельцев. Ну вот на время экспонирования, поэтому только 17 работ. А ви ось говорите, що є ляльки в приватних навіть колекціях. Чи не шкода віддавати свое власне творение? Адже це частинка вас, вы туда вкладали наимоверную працю и думки свои властные. Чи не шкода разлучаться из ними? Вы знаете, нет, абсолютно нет. Потому что мне очень приятно, когда покупатель, взяв в руки мою куклу, проникается к ней, чувствует с ней какое-то родство и единство. Поэтому, конечно, нет. Ну, самым дорогим для меня ценителем моей куклы это есть Настенька Каренкова, Караваева, которой я подарила свою куклу. Это воспитанница нашего реабилитационного центра. Поэтому вот это для меня, наверное, самый дорогой ценитель вообще всего того, что я делаю. Скажите, а донька у вас, она уже доросла, а чи играется тем ляльками, чи вы для нее створюете игрушки? Нет. Но, она ну, хотя это назвать она не может. Это взрослые игрушки, я бы сказала так. То есть это больше коллекционные экземпляры, потому что ну, ручная работа, она не дешевая в приобретении. Что касается моих детей, то дочка уже взрослая, она уже у меня самостоятельный помощник. Вот, Доверяет то есть, ей навык долучаться до процесса. Да, у нас есть с ней совместный проект будуарных платьев. Она там принимала непосредственное участие, то есть и шила платье, и расшивала. Это у нее очень хорошо получается. Вот в плане костюмов она мне очень помогает там, куклам. Поэтому нет. Сын это самый мой большой критик. Йому 12 років, поэтому ну вот, в цьому они мені дуже сильно допомагають Да, гратися ні. До речі, чи бачите, як люди сприймають ляльки не захоплено, а ось саме критикуючи? Ну, тобто, типу, що тут складного, навіщо створювати такі іграшки? Для чого взагалі ляльки такі? Ви знаєте, я дуже ну спокійно отношусь критики, і ніколи не критикую людей за їх. как бы высказывания в мой адрес, я всегда в этом случае говорю, что я с удовольствием приглашаю их на мастер-класс к себе. То есть вот приобщиться к этому, посмотреть, попробовать, как вот вообще это, создать что-то свое, и тогда, скажем, на уровне мастер-мастер уже Стоди как уже бы да, делиться какими-то там наработками или критиками. Вот, ну только так. Як багато часу потрібно для того, аби створити одну ляльку? Ви ж повністю її розмальовуєте, повністю вдягаєте, зачісуєте, створюєте їй волосся, образ абсолютно повністю. Скільки це займає часу? Ну, при условии, что от образа рожденного в, там в моих каких-то мыслях и до создания аксессуаров, потому что аксессуары тоже создаются вручную, если есть все необходимые материалы, ну где-то два месяца. А так бывает, конечно, и полгода, и даже больше. То есть, ну вот не можешь подобрать, там нужно тебе кружева или пуговички. Поэтому бывает затягивается процесс. Вы створяете лельки только таких размеров, довольно крупные, такие помитные, чьи а крыхетки лельки? Вы знаете, есть самая маленькая кукла у меня, она 27 сантиметров. Это, в принципе, первая моя работа, с которой я вот начала свое творчество, скажем, в самостоятельном изготовлении кукол. Она называется символично «Хочу быть золушкой». Ну, совсем миниатюр нет, нет, вот 27 сантиметров, да, а сейчас, конечно, последняя работа, это 80 сантиметров, это кукла из холодного фарфора. Вот я уже попробовала себя в масштабных куклах, ну, это очень интересно. Какие образы представлены в ляльках, какими персонажами вы их створите? Эти образы совершенно разные, то есть я люблю, чтобы одна кукла от другой была совершенно неповторима, несла какую-то свою определенную историю и погружала зрителей, которые приходят на них посмотреть свои воспоминания или свои какие-то мечты. То есть стараюсь каждый образ делать совершенно, ну, отличным от предыдущего. Поэтому на выставке представлены самые разные куклы, и мистичные есть, и... Ну такі спокійні, я зерни, ну в общем, різні. Чому взагалі вирішили виставити саме эм, на такий всезагальний огляд? Чому вирішили влаштувати цілу виставку, зважаючи на те, що їх уже мають люди і у власних колекціях, і ви їх виставляєте? Чому в одному місці сконцентровано? Ви знаєте, я взагалі очень люблю Запорожжя, очень люблю запорожців і. И... Ну, наверное, просто хотелось немножко отвлечь людей от вот этой повседневной заботы, суеты просто, знаете, заставить вот прийти, посмотреть, улыбнуться, как-то от всего этого отойти. Может быть, даже заинтересоваться этим искусством. На сегодняшний день вообще хендмейт приобретает такую популярность. То есть кукол же можно делать из совершенно разных материалов. Там, начиная от простого шитья, обычной, вот, как бы текстильной куклы, уже до более сложных материалов. Поэтому, ну, вот, как-то немножко их, скажем, ну, оторвать от повседневных забот, вот, просто немножко окунуть, может быть, в детство, в воспоминания. Ну, вот такой добрый мир сказки, скажем так. Выставка уже стартовала, уже открылась. Скажите, вы уже эти захопленные погляды? Чи бачите результат, то есть той, на который вы рассчитываете, что люди действительно отвлекаются, действительно повертаются до своих спогадов? Конечно, мне очень приятно, когда приходят вот наши запорожцы говорят спасибо да для нас это важно потому что мы ну в силу определенных там обстоятельств не имеем возможности скажем ездить в тот киев на те международные выставки и поэтому приобщаться вот к тому же искусству создания куклы конечно для них это очень ценно и важно и они с удовольствием приходят и я с удовольствием слушаю комплименты и очень рада тому что я не зря и этим занималась 6 лет. Вот для меня это очень важно. Оля, а, до речи, можно еще где-то ваши вашей было побачить, или еще можно будет, если говорить действительно про международные проекты, че выставляете своих ляльок на конкурсы, фестивали? Ну, к сожалению, у нас в Запорожье не очень развито вот как бы кукольные выставки. Это пробовались в скрижали вот специализированные выставки перед рождественскими праздниками. Как будет в этом году, не знаю. Ну вот так, скажем, только в соцсетях, то есть на Facebook, там ВКонтакте, там, да, я выставляю свои новые, старые работы, а вот если приезжаю там в Киев, то, конечно, пожалуйста, на специализированные выставки, вот в апреле будет проходить опять международная выставка «Модная лялька», Пожалуйста, кто сможет, будет там. Это грандиозный праздник красоты и мастерства, поэтому приезжайте. Але можливо, ви започаткуєте в Запоріжжі ось саме такий ляльковий рух таких показів. Можливо, ви станете е, таким основателем. Ось Олю. Е, ще єдине запитати про майстер-класи. Ви говорите, що вже навчаєте так когось, вже передаєте свою майстерність? Так, да, я ну к сожалению, зараз тільки майстер-класи були онлайн. через интернет-ресурс, нет помещения, которое бы позволило, скажем, потому что нужна такая небольшая специфика, там нужны эти печи, в которых это потом будет запекаться все. Поэтому сейчас самым большим моим планом это открыть в городе Запорожье школу авторской куклы. Я очень надеюсь, что к лету Я эту ідею воплощу, і тогда, звісно, буде виставочний зал, де будуть стоять роботи, скажем, не только мої, але наших запорозьких мастерів, куди пожалуйста, свободно можна буде приходити, смотреть, ну і паралельно, звісно, вчитися. Просто виникло питання. по ходу розмови так, якщо ми кажемо за міжнародні виставки, і взагалі всеукраїнська, нехай який рівень конкуренції? Що багато людей хоче займатися таким та займається в Україні в цілому. Вы знаете, много людей занимается, но в силу того, что материалов, из которых можно делать авторскую куклу, просто великое множество, не говоря уже о том, что эти материалы потом можно между собой совмещать. То есть, э ну, вы знаете, если человек стремится, э ну, вот делать свою работу качественно, он ее любит, ну... Конкуренции бояться – это, ну, совершенно даже неправильно. То есть ты просто делаешь то, от чего ты получаешь удовольствие. И ну, для а там зритель, да, это все на решение зрителя, пожалуйста. Выставляется очень большое количество мастеров, приезжают э, иностранные мастера, которые уже с мировыми именами. Но мы не боимся составлять им конкуренцию ни в коем случае, пожалуйста. Оля, дуже дякуємо вам. Раді, що поділилися з нами такою грандіозною ідеєю. Сподіваємося, що лялькове мистецтво воно дійсно в Запоріжжі розквітатиме. Величезне Спасибо дякуємо. Большое. Художник Дякую. Лялькар сьогодні була в нашій студії на виставку, де представлено 17 робіт. Ось таких самих чарівних можна потрапити в галерею Арт ель. Далі продовжуємо народним календарем від мистецтва. Трохи відволічимось.